Привет, это Таруда, ответственный интернет-магазин. И сегодня нам попался каминокомплект, который состоит из портала PierreLux и электроочага Jupiter FX New. Производитель заявляет обновление этого электроочага. Первое и очевидное, что можно заметить, это значительно более симпатичная имитация сгоревших дров, убедительная звуковая имитация, ну и, конечно, обогрев. Мощность до 2000 Вт. Она ощущается. Таким образом, электроочаг может согреть помещение площадью до 25 квадратных метров. Теперь еще одна фишка. Защита от шаловливых рук. Вот таким образом снимаем крышку и получаем доступ к управлению. Управлять можно также с помощью пульта дистанционного управления. Очень удобно, когда сидишь на диване. Таймер можно установить на 4 часа непрерывной работы. Ну и также с помощью пульта можно регулировать яркость пламени и мощность обогрева. Теперь, что касается самого портала. Портал в цвете темный дуб, сланец, вот эта часть. Внизу предусмотрена ниша для дров. Теперь по габаритам. 104 сантиметра высота, максимальная ширина 128, глубина этой части 36 сантиметров, в верхней части 39,5. Выглядит этот портал действительно очень здорово, симпатично, и я уверена, станет изюминкой вашего интерьера. Этот электрический очаг подойдет к любому из этих вариантов порталов.